Всем привет! Вы на канале Бани Рива. Сегодня у нас будет видео, в общем, система, не то чтобы система, в общем, полумесяц, храповик, это на Dio AF34. Это как бы китайское, вот то, что в комплекте идет, получается полумесяц. Так, сейчас чуть протрем объектив, чтобы получше вам было видно. Вот, полумесяц, потом пружина, храповик. Ну и вот этот металлическая, скажем так, пружинками храповика, стопор храповика, давайте так его как-нибудь назовем. Так, что у меня есть? Ну, здесь, понятное дело, втулка есть, шайба и стопорная, чтобы стопорить, и сам вот этот. Так, что есть у меня здесь из деталей? Ну, это тоже китайская. Храповик где-то был. Сейчас посмотрим. То есть сейчас хочу я сравнить. Вот эта часть у меня есть. Здесь люфт такой небольшой. Тут шайба вот такая. Так, а храповик сам. Вот он. Он без пружинки у меня вот этой. Ну, назовем его как не пружинка. Скажем так, ограничитель, что ли, какого. Стопорная пружина какая-то. Вот что-то типа такого. То есть здесь зубчики побиты. Это китайская или оригинальная, что-то пока не могу понять. Вот это китайское, понятное дело. Это тоже китайское. То есть видно по ней. То есть ржавчина небольшая, где сварка, видите. Ну это так особо. Это здесь. Вот эта вот деталь может быть и не китайская, потому что у нее вот здесь все ровно, четко сделано. Здесь сверху. У китайской здесь вот сделано вот так. Видите, какие-то зазубрины. У японской, я думаю, что это японская, у нее здесь все сделано четко. Ну, центр не особо, конечно, просверлен, а вот эта обработка какая-то четкая. То есть я не думаю, что это китайская. По цвету, я думаю, тоже они должны отличаться. Но отличие есть, это больше блестит и как-то больше скруглена. К сожалению, что-то мне качество не особо. Видео вот как-то больше скруглена, это менее. Так, ну и зубчики как-то здесь более четче. Начало зубчиков сделано. Может, с этой стороны лучше видно. Видите, как это сделано по-другому. Здесь какие-то толстенькие. Как будто, ну, в начале. Так, эту шайбочку, кстати, надо было сделать в другую сторону, потому что она как-то загнута, видите, не в ту. Ну, это ладно, это все делается. Так, по полумесяцу. Ну, тут он китайский. Тут сравнивать. Кстати, имейте в виду, что если китайский у вас полумесяц, именно в смысле на скутер, я имею в виду, на Dio бывает еще полумесяц, как и похожи на них китайские полумесяцы, на четырехтактные. У них там идет полоска вот такая. На полумесяце идет такая. Здесь, видите, полоски нет. Вот без полоски это на Dio. Так, размер примерно сходится. Ну как сходится? Не совсем, я бы сказал. Так, ну сейчас крышка есть, тогда в крышку ставим, потому что что-то по диаметру, я смотрю, ну как бы полудиаметр, радиус, наверное, что-то как будто немножко вот этот новый, он побольше. Такое впечатление. Тут все повылетало. Ну, китайцы, видите, тут разный цвет, то есть такое чувство, что он чуть побольше, вот видите. Не знаю, почему так кажется, вот если центр вот так, ну короче, что-то как-то это, что-то есть. Давайте штангелем это померим. Мне есть под рукой, кстати, хорошо, что есть. Это у нас новый, а это старый. Ну, старый китайский. Как бы старый, не старый, не знаю, как его назвать. Он, в принципе, не старый. Не знаю, сколько ему лет. Такой достался. Одной рукой мерить, конечно, не очень хорошо. В плане то, что удобно.
Так, показывает 92. Ну вот примерно так и должно быть, 92. Вот, а здесь меньше, видите? Почему так, я не знаю даже. И от чего это полумесяц, тогда не понимаю. Здесь, короче, 89. Очень странно. Ладно, давайте крышку. Тут у нас 9,3. По поводу... Так, это мы снимем. Здесь еще есть такой вот небольшой брак, видите? Металл. Ну, тут можно обточить, это не совсем проблема, но просто сюда втулка не оденется. Вот эта вот втулочка, которая идет в комплект, она не оденется из-за того, что вот такая штучка здесь есть. Просто такое встречается. Ну, имейте в виду, это же китайское. Так, вставляем втулку. Полумесяц. И храповик этот новый. Так, храповик. Так, новый храповик. Проблема, видите, центр. Ну, не то чтобы центр. Не налезает он, короче. Видите, на крепление. Ну, чуть-чуть не хватает. Я не знаю, может его разогнуть можно или там еще что-то сделать. То есть, либо подпилить у японской крышки, хотя не хотелось бы. Скорее всего, чуть-чуть как-то подогнуть вот эту ось. Хотя тоже аккуратно нужно гнуть. Либо поточить вот это вот центр. Ну, не центр, а вот в этом месте. В общем, видите, да? Есть определенного рода проблема. Не знаю, как так они сделали. Так, и полумесяц. Наверное, надо наоборот как-то ставить. Попробуем его тогда в эту сторону развернуть. Ну, втулка новая, да? И на новой втулке вот такой люфт. Я не знаю, как они сделали. Но это как бы такой не маленький. До конца я не могу ставить, потому что там, видите, зазубрено. Честно, не понимаю, как такое вообще возможно. Ну, до конца не вставляется, ладно, но хорошо. Короче, как есть, вот показываю. Там думайте сами, как это все. Я ж не могу скомментировать. Хорошо бы, чтобы они сами, эти производители, смотрели, что они там делают. Ну, здесь у меня люфт тоже есть. У храповика. Такой тоже, как бы, ну... Это понятно. Так, будет ли работать это? Ну, вроде бы крутится. Так, а в другую сторону. Вот так тоже вращается. Просто вот эта пружинка не дает. Упирается, я так понимаю, что ли. Ну и то, что, скорее всего, кривая крышка. Ну, имеется в виду не кривая, а то, что вот здесь раздолбано. Из-за этого плохо идет. Так, ну, в принципе, как бы работает. Что по старому храповику? Так, это втулочка у нас что, достается, нет? По старому. Так, это новый. Старый у нас вот этот, по-моему, да? Да, тут сколько у нас. И храповик вот этот. Ну, тут люфт тоже есть, это ладно. Здесь как бы более-менее вращается, но проскальзывает. Слышите? То есть он не крутится. Вот видите? Из-за того, что она меньше по диаметру. Без понятия, как это возможно. Ну, как видите, возможно. Что там китайцы делают? На что вот это? Может, у какого-то скутера такая бывает. Честно, не подскажу. Так-то она вроде более-менее, но она меньше. То есть должно быть 92, по крайней мере, на 3/4. Вот, из-за этого здесь зубья, видите, побило. К сожалению, сфокусироваться он не может нормально. Но вот видно, что побитые зубья. То, что диаметр меньше. Вот, как-то так. То есть тут нужно будет что-то придумывать. Все, это я показал. На этом все. Всем большое спасибо. Спасибо, что смотрите. Спасибо, что комментируете. Ну и оцениваете. Еще раз всем спасибо и пока.